Ще з надією буде гарно і тепло зустрітися нашими городянами і не тільки міста. Пойде про барбекю фестиваль Службротопом 2011. І цього року, маємо надію, стане традиційним кулинарним заходом і святом до Дня міста Ужгорода. Саме в цей день він і пройде, 17 і 18 вересня, про Сам формат заходу його наповнення трошки згодом, а поки що і колега Олег повість про це все-таки власне барбекю і чому це цікаво має бути кожному. Барбекю — це давно відомий спосіб приготування м'яча. Головне його відмічення — це те, що він готується на практично на відкритому да, на дні. Іноді ще використовується газ електричний, але як би гоняться, є двами і історія. происхождение этого вида приготовления пищи ходит своими корнями еще в средние века и разные существует несколько мнений откуда все-таки это слово произошло есть там и мексиканский свет и австралийцы французы и англичане претендуют поэтому одна из версий того, что при, э, символ этого блюда это бык э, запеченный целиком на вертеле поэтому символом нашего фестиваля является этот и в наших целях подать блюда, блюдо, приготовленное разные типы, разные типы блюда. О которых мы уже поговорим уже похоже. Все подробно как мы все. Вот, поэтому можем. Да. Сколько крылышки уже? Горячие, да. Брать. И накладывать. Крылышки и колбаса. Так что, накладываем? Я накладываю. Конечно. Сколько, стесняешься? Я буду держать. Вот так вот. Отличный. Снова мешаю говорить. Слезы или слюни? Слезы. Все, давайте, проходите, пожалуйста. Сейчас, сейчас. Ну, Но нет, процесс еще запечатлеть. Ну, официальная часть. Вот. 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 Так. Сегодня мы попробуем с вами крылышки под очень вкусным медово-соево-лимонно-карьевым -э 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 соусе. Так, вперед, вперед, да? проходите.